а говорять, что путь к мужчине лежит через желудок. Это великий секрет. Мм. Mm. Это супер. И сразу да, да, да. Ответ да. Это знов наша таємна жарка кимоната сповіді Women's Day. Де ми ставаємо надручні питання нашим спілкування. Ну що, поговоримо про секс з Extrhemus Bravo. Итак, uh -huh. у меня такой вопрос. Uh -huh. Когда должен быть секс? До еды, после еды или во время? До еды, после еды, до завтрака, после завтрака. Честно, это не важно. В душ, до душ, после душ. Самое главное, это момент. Дуже много раз ты чувствовал, как этому момент, и ты думал, ой, не после, потом не. Ага. И сразу да, да, да. Ответ – да. Класс. Cool. <laughs> <Thank you. laughs> а говорят, что путь к мужчине лежит через желудок. Так, но нужно... Я думаю, я кохаю, когда я вашу, а, процесс. Uh -huh. Не все готово. Mm -hmm. Но процес, може би да набудете са секси одежда, на кухня. И ето процес, ето саме луши. Поэтому а, не тільки с тарелки, еда, но процес, я думаю, луши, чем тариелки? Mm -hmm. Вот ваше мнение, какая еда самая сексуальная? Какая еда самая сексуальная? Я думаю, не жирная. Mm -hmm. no la mene eto todo un gran secreto. Peaceless sex ya quiero uh, siempre chocolate. Peaceless sex, mm -hmm. ¿y en esa endorfin, coca, ya quiero chocolate. Peaceless sex. Mm -hmm. Ya tú me dijo el chocolate es todo sexual ni, mm un -hmm. triste. и сладки. Нема лош ни чоколад. Ага. Нема лош. Тио тим ни чоколад. А, триски солодки, трис, триски а, горки, он сам е сексуален. Дојќе бајата луѓе думал устрици, но они сам е сексуален чоколад. А скажите, а... Какие ингредиенты mm -hmm. женщинам добавлять в приготовление пищи для того, чтобы романтический вечер был страстный? Никакие ингредиенты. Только страсть. Только как процесс приготовления ты можешь а, одеваться, секси, одежда. У каждого, каждого мужчины есть своя фантазия. Ты нужно знать,

Вау. не не кроват на когне Я благодарю за ваши ответы, супер. благодарю за ваше выступление, дякую. за восторженные глаза женщин, да, более тысячи женщин да. в зале, которые вас ждали и которых вы вдохновили своим О, выступлением. Дякую. Приходите супер. к нам, да, за да, супер, Спасибо. Дякую.